И терзой занавесочку тихонько шевели, а милая мой под окошечко он строго йогой говорит. Времечек ой, час 12, разлука нам дана. Все люди спят спокойным сном, а я не сплю, да я одна. Сплю, не сплю, и все ж я думаю, как мне на свете жить. Еще раз подумаю, ой, как мне его да забыть его, ой, да сумею я забыть его, да смогу, как вспомню о нем любовь прежнюю.